не спеши разводить новый костер, если вчера ты разводил костер, но ни огня, ни дыма нету. Попробуй сначала поднести руку и посмотреть, может быть, откуда-то есть тепло. Или подуй. Смотрите, видите? Есть угольки. Берете бумажку. Кладете. И вуаля. Сюда можно еще положить один листочек бумажки и дрова. И костер будет. Спички и зажигалки не надо использовать. Лайк. Ну и не забудь подписаться.